Приветствую дорогие друзья. У нас сегодня большое футбольное обозрение. Вот мы вступили в новый 2015 год, заканчивается январь, но в разгаре очень много футбольных событий. Пока идут на Востоке боевые сражения, у нас очень интересные футбольные поединки, потому что жизнь по-прежнему предлагает очень много интересного, а в данном случае футбол объединяет всех, радует. И я думаю, не случайно наш гость, постоянный герой наших программ, президент городской федерации футбола Александр Станиславович пасечный, который помогает нам разбираться в этих событиях. Это не случайно, потому что надо знать героя в лицо, потому что проходит очень много соревнований. И поэтому, Александр, мы начнем с того, что вот вы начали год, правда, по-настоящему зимний он был, поэтому трудно было начать его на стадионе искусственным покрытием, но сейчас в разгаре очень много турниров. Поэтому, но прежде чем этот год, давай вспомним прошедший, потому что мы как-то не пододели итог, ровно год назад мы встречались здесь. Каким он был, 14-й год, он очень сложный во всех отношениях, но у вас он напряженный всегда. Итак, год 14-й. Год такой был ну, довольно нормальный, учитывая психологическое давление, скажем. Но молодежь все равно хочет играть в футбол. Ребята и дети, и взрослые наши футболисты. Поэтому очень большой энтузиазм все равно, потому что футбол отвлекает, футбол объединяет где-то можно выразить свои эмоции поэтому закончились у нас наши чемпионаты летние сейчас уже в разгаре все в самый разгар как раз идет зимних всех наших соревнований В большом футболе рекордное количество команд несмотря на сложные времена были у нас и летний мини-футбол прошел и сейчас стартовала зимняя по большому футболу и футзал. Александр, вот да. хотелось бы уделить внимание психологическому фактору, потому что весь прошедший 2014 год был такой морально немножко угнетенный. У людей столько забот, напряжение было, чувствовалось во всем, как-то было уже не до многих вещей. Как футбол помогал людям ну, как-то ощутить какую-то радость, потому что это были встречи на футбольных полях, встречи команд. Вот чисто морально-психологическое состояние, роль в данном случае городского футбола в жизни Николаевцев. Знаете, вот... Э Особенно хотелось бы, как бы отметить, вот наши стадионы, когда проезжаешь мимо, даже вечером, никогда там, сам бегаешь, или когда сам играешь в футбол, с ветеранами мы играем, или это смотришь на зарю на искусственное покрытие, на центральное на наше искусственное поле постоянно заняты. На четвертушке делится поле, и ребята, энтузиасты играют, и это приятно очень смотреть. Мне, как председателю федерации, особенно очень приятно заполненность этих стадионов, энтузиазм очень большой. Наверное, я так думаю, что футбол это... Отдушина, да? Отдушина, да. Потому что, ну, реально идут... Ну, постоянно занят стадион. И особенно, конечно, в этом плане хотелось ну, эти стадионы для нас вообще стали как бы, толчком для развития футбола и благодарности Валеру Анатолию Казанфировичу, и Барскову Виталию и, э, за эти прекрасные ну, условия для футболистов. и Поэтому ну, смотришь, ну, и Любо дорого посмотреть, как они играют. И дети, детские школы тренируются целый день. То есть целый день занятость. Поэтому я думаю, что да, футбол это в первую очередь от души. Дело в том, что... На центральном городском стадионе, где было горевое поле, как-то удалось оперативно решить вопрос, и уже несколько лет это поле служит, я не знаю, очень многим командам. На заре трудно решался вопрос с этим ковром, его пять лет стелили, наконец он появился, но у нас еще одно поле есть с искусственным покрытием, которое, можно сказать, заморожено. Когда откроется перспектива, чтобы открыть возможность для городского футбола еще больше? Скажем, победы, с, да. с этим полем довольно сложно, обидно, потому что этот стадион много проводил и соревнований финальных кожаного мяча, всеукраинских соревнований. И студенты, я учился в НКИ, постоянно тренировался на поле, очень, конечно, душа болит. Мы обращались... Там зеленое поле, когда играл ты? Ну, а сейчас, сейчас? сейчас прекрасное искусственное да. поле, но, к сожалению, там с недостатком финансирования не могут сдать в эксплуатацию. Служим для Да. да. И на поле получается футболисты выйти не могут. Мы обращались уже и к губернатору, и к председателю областного совета с просьбой помочь разобраться в ситуации. Обещают откликнуться, но там есть какие-то сложные финансовые взаиморасчеты, которые ну федерация футбола в них нет. Мы просим власти, и сейчас можем через вашу передачу обратиться. Потому что этот вопрос мне задают многие да. тренера, команды, детские команды, резерв, детские а? школы футбольные. Да, Кстати, которые... трудовые резервы, так назывался стадион. <свят> да, и поэтому мы очень надеемся, что понятно, что сейчас может быть не совсем актуально, время ну, сложное, но тем не менее, все равно нельзя забывать за детей и за молодежь. Поэтому, это всегда актуально. Поэтому хотелось бы, чтобы он ожил, мы вот буквально осенью мы ездили к строителям, мы пытались выяснить, на чем балансе этот стадион, обращаемся с письмами. Ну, поднимаем эту тему, но пока ну, продвижения никакого. Саша, вот хотелось бы узнать такую вещь. Дело в том, что многие годы футболом городским и областным управляли, значит, управление городское и облспорткомитет. Потом пришло время их возрасчетной системы, и вот взяли на себя такую функцию общественную, очень важную, федерации. Вот. как вы строите свою работу, чтобы вот в течение года, с 1 января до 31 декабря, без перерыва, без каникул проходила целая серия таких турниров. Вот как строится ваша работа небольшой федерации. Вот. ну федерация, правильно сказали, общественная. Мы собираем конференции ежегодные. Мы перед каждым чемпионатом собираем футбольные клубы, обсуждаем условия, обсуждаем все материальные затраты, которые необходимы. То есть со взрослым футболом как бы предприятия, скажем, выплачивают тот же аренду стадиона, арбитраж. Вот. А, мы абсур... а мы стараемся сделать так, чтобы их всех правильно организовать, распределить да? Да, распределить по уровню мастерства э, команды для того, чтобы не было у нас крупных счетов. Э, и ну, естественно, в высшей лиге играют самые сильные футболисты. А если ну, мы сделали в этом большом футболе любительскую лигу, в которой мы не допускаем скажем, футболистов, которые поиграли в профессиональный футбол или сейчас где-то в полупрофессиональный, то есть не допускаем этих футболистов, и футболисты, получается, что подтягиваются к нам люди, которые, допустим, не пошли в футбольную школу, а хотят играть в футбол, и они на своем уровне, скажем, но уже есть команды, которые прошли этот любительский уровень, и уже вышли дальше в нашу, во вторую, в первую лигу. И то есть растет уровень мастерства, и даже вот любители, которые, может быть, нет такой профессионального такого подхода. Но команды, я смотрю, вот некоторые команды, уже сейчас и тренировочный процесс налаживают, то есть учатся. Мы на примере более лучших команд показываем, как новым молодым командам, как развиваться. То есть такая футбол такой традиционный очень подход, и преемственность очень важна от, от, от опытных людей, скажем, которые передают молодежи, которые стремится, у которых глаза горят. Вот как-то. Такие времена, что сейчас очень много происходит кризисных моментов. Особенно это испытывает профессиональный футбол. Вот видите, Коньков отказался. Вернее, уже снимается скоро полномочий. Будет новый президент Федерации футбола Украины. В 1998 году он не помог нашей команде. Он тренировал футбольный клуб Николаев. Не помог ему дальше расти. В общем, кризисные моменты коснулись профессионального клуба. А как любительский выживать? Потому что у вас не то, что 10 команд, не 20, 30, 40, 50 команд. Вот как они существуют? Тем более, это же некоторые совершенно дикие команды Вот собрались, улица там собрала там. Вот интересный процесс образования таких диких команд. Которые а уже этот, не дикие. Да, у нас 40 команд в большом футболе и 50 команд в футзале. Вот так вот. Да, еще плюс детский чемпионат сейчас начался. То есть играет 12 команд детей, и летом играет более 30 команд. Смотрите, то есть есть команды, которые традиционно, допустим, сильные, такие вот, как Степовое, где Владимир Григорьевич Погорелов, да, там держит много лет команду, или команда Состроитель, где энтузиаст Леонид Васильевич Руденко, да, много лет, или команда Каскад, воинов интернационалистов которые поддерживают, там, и тренер Владимир Петрович Данюк, многолетние, да, там, наши участники всех соревнований. Есть там, предприятия, которые, Никотер, это один пласт, да, допустим, да. которые помогают а есть совершенно там материальная но сейчас есть, есть, да. есть какая то да, материальное слово в предприятии которое достаточно мощное и сильное. Но таких команд сейчас в любительском футболе гораздо больше идет на энтузиазме именно самих ребят которые объединяются практически ну на самом деле у нас ну, наверное половина только предприятия то половина команд любительских которые футболисты там, как они приходят на площадку по 10 гривен, скидывались, пошли играть в футбол. Вот примерно так, ну, где-то очень много сейчас так происходит. То есть энтузиазм очень большой, мы его поддерживаем, мы стараемся рекламировать этих людей на нашем сайте, и стараемся при Саташе, чтобы работал и освещал про каждого человека, побольше про каждого футболиста написал, про тех людей, которые любят футбол вместе с нами, мы стараемся для того, чтобы они их знали, и они чувствовали себя как бы с нами в одной семье. Вот сейчас Александр Станиславович обозначил очень важное направление. Это пропаганда даже небольших соревнований, потому что как-то раньше низовой футбол уходил на второй план, вроде он есть и вроде нет, но ведь сила вот слова в газете или вот когда говорят об этом на телевидении, она настолько поднимает престиж, авторитет, это знакомая, это семья чувствует, что кто-то победил, какой-то приз получил. Кстати, насчет призов. Как вот вы сейчас выживаете для того, чтобы проводить столько соревнований, потому помогает создать, кроме что морали там еще чуть-чуть еще, э вот, значки, вымпелы, подарки? Я хотел бы действительно да. сказать один из призов, самый главный, что футболист увидел в газете или на сайте свою, свою фамилию, да, да. и показал, вот что он был на футболе или маме, кто-то молодой парень маме, кто-то жене, в общем, я вот забил гол, посмотрите, гордитесь мной какой то То есть это одна из основных мотиваций, не всегда грамоты, медали, стимулизм. Э, да? да, есть этим стимулом. То есть есть кто-то стремится стать лучшим бомбардиром. То есть футбол такой многогранный вид спорта. А насчет призов, ну, скажем, в взрослом футболе прицы команды сами создают, ну, небольшой, совершенно небольшой там взнос. И ну, за счет этого покупаются призы и вручаются победителям, скажем, в детском футболе каждый год мы ищем партнеров, друзей нашей федерации, потому что детский футбол совершенно, скажем, ну, мало финансируется. Горспорткомитет комитет помогает, конечно, грамотами, вниманием. На втором плане получается. Все-таки, да? ну финансирование и дело не в их вине, у них просто в бюджете да. очень мало забито на, на детский футбол, скажем, вообще на футбол. И мы понимаем сейчас сложную ситуацию, мы особо и не просим. Мы стараемся выйти из этой ситуации за счет уже наших партнеров. Скажем, был один год компания «Три медведя» помогала, один год компания «Марс». Сейчас детский турнир приходит при поддержке компании «Никотера». Спасибо Станиславу Семену, да, руководителю команды «Никотер». То есть каждый год выкручиваемся, находим возможности. Компания «Аполлонь» в прошлом году три комплекта формы детям купила. То есть вот э, находим за счет личных каких-то связей, поддерж... ну, потому что дети это самое важное, и детские эти турниры, мы даже стараемся, чтобы это были не дневные турниры, а полноценные чемпионаты, чтобы дети еженедельно имели игровой процесс. Ну вот, скажем, находим возможности. А вот сейчас стоит условие, что дети в детско-спортивных школах для того, чтобы заниматься разными видами спорта, должны платить. В футболе приходится это делать? Обращаться к помощи родителей или... Ситуация, скажем, в да. детском футболе есть положительная какая потому что все-таки хотя бы детские тренера ну, во многом, да. скажем, в городе Николаеве получают хотя бы зарплату. То есть э, на выезды, насколько я знаю, если на турниры, то все-таки собирают родители для того, чтобы дети рассматривали мастерства. Да. Да. То есть если городские соревнования не бесплатные, то э, если, допустим, для того, чтобы расширить географию, поиграть с более сильным соперником, поехать на какой-то турнир, то, конечно, да, какая-то часть ложится на родителей. Насколько я знаю, большинство школ все-таки бесплатные у нас, то есть дети занимаются бесплатно. Хорошие у нас идет США-3, из Дюшур Николаев, Торпеда, идет США-5 в Октябрьском. То есть сильные такие школы. Хотелось бы отметить, там, кстати, энтузиастов Еремеева, Пономаренко в команде «Интернат», который уже не одно поколение детей-сирот вырастили в городе Николаеве. По-моему, лет 15 он там. Уже, да, и реально есть прогресс, и дети в футболе. То есть им тяжело же все-таки детям, скажем, вот не со всеми родителями, вообще без родителей, ассимилироваться да. в жизни. А благодаря футболу, мне кажется, что очень хорошо проходит, скажем, такое. Ну, отлажена система, мы видим. Но вот если обратить внимание на... Вот, постоянно публикуются таблицы, и вот более 50 команд. Вот на этом фоне название у них самые оригинальные, и Реал, и ну, все иностранные клубы, по-моему, здесь присутствуют. И Интер, ну, что хотите. Но все-таки какие команды вот, вам более привлекательны? Чем они интересны? Отличаются они чем-то друг от друга? В футзале, в большом футболе. Потому что названий много. Участников очень много. И разного возраста, профессии. Ну, во-первых, это правильное стремление называться как-то, стремиться к чему-то более... Нет, ну, как называться там командой Реал или Леон, там, да, победителем да. Лиги Чемпионов, да? да? То есть это вызывает как бы и гордость, и стремление к каким-то большим высотам. Прислониться к большому так, флагу, да? да, да к конечно. Одежному. Поэтому я понимаю, ну и название для команды на самом деле не так легко придумать, потому что, сами говорите, там 90-50 в футзале, 40 в большом да. футболе. И придумать название, учитывая, что, скажем, наши традиции были команды «Динамо», «Спартак», там, «Трудовые резервы». Не так много было названий команд. Всем отработанных таких. Да, круто. то есть а сейчас каждый хочет быть оригинальным. Сейчас такие времена интересные, скажем, ну, дают возможность для, вообще, как бы демократический путь развития. А чем-то они отличаются друг от друга, вот эти команды? Ну, конечно. Потому что, смотрите, высшая лига, потом любительская, и потом пять лиг, Первая, вторая, третья, все Пять лиг, Это же да. надо по уровню. Ну, скажем, вот в футзале в этом году, да. Если в большом футболе больше традиций, скажем, да, угу. вот уровень рейтинга, ну, рейтинг иногда, да, рейтинг уже, да. команд вот, все-таки более понятный. Да? В этом году там любительская лига, вторая, ну, добавилась сейчас четыре лиги то, скажем, может быть, сложно было рейтинг составить для второй, для любительского. А вот, вот именно в футзале настолько много команд появилось, то есть потому что легче организоваться, там, человек всем, друзья друзья где-то играли во дворе, организовались. Вот, собственно, так многие команды начинаются, даже очень большие, ну, скажем, для Николаева. И вот, и там была вообще у нас ситуация, то есть, если, допустим, рейтинг для высшей, первой и второй лиги у нас был составлен достаточно, то четыре низшие лиги, то есть, ну, не низшие, это а третья, четвертая, пятая, ну, да. шестая, они пришлось объединять в два этапа, то есть, первый этап они сыграли... Абсолютно по слепому шлиби, потому что мы не можем чемпионат провести среди 40 команд, времени просто физически угу. не хватит. А потом они по уровню мастерства распределились в группы. Теперь есть третья, четвертая, пятая, в общем, В жизнь поделила, кто сильнее, да? Да, и теперь уже вот сейчас смотришь, вот даже результаты технические, даже если посмотреть, уже нет счетов крупных, уже есть, распределились команды по уровню мастерства, и теперь они играют на равных, более интересной борьбе. Вот два года назад исполнилось 150 лет мировому футболу, который завоевал популярность на планете. Более 200 стран принимают участие в отборочных соревнованиях чемпионата мира. И, конечно, все следят с интересом за профессионалами, мастерами. Вот сейчас интересно, вот ваша любительская лига, да, дает ли она какие-то кадры для нашей основной? Почему? Потому что вот сейчас возникла ситуация, пришел новый главный тренер Юрий Смагин. В прошлом лучший бомбардир наш, забил больше 100 голов, много участвовал в соревнованиях судостроителя. Сейчас он возглавил эту команду, и вот он посмотрел по статистике. Два года назад был один состав, сейчас ни одного из них не осталось. Что может город предложить или область для того, чтобы пополнить это? Потому что он говорит, денег нет, президента нет. Какие черпать резервы для того, чтобы команда мастеров получила именно Николаевскую прописку настоящую? Саш, как он будет? Ну, смотри, система такая, что, эм, что ком... главная, команда, угу. главная команда города – это ориентир для Футболистов мы все Мечтает. футболисты ходим на игры команды болеем за нее. Кто-то играл в команде мастеров, кто-то ветеран команды. Для молодежи очень важно чувствовать, что есть эта команда и что есть стремление шанс туда попасть. То есть для этого нам много, конечно, работать, заниматься много футболом. Высшая школа да, футбола, да? Да. Поэтому для нас этот ориентир очень важен и для развития именно нашего скажем, чемпионата любительского и поднятия массовости, да, то есть соревнований, то, что стоит главная задача Федерации футбола, это повышение массовости, заинтересованность, популяризация футбола. Так вот, сейчас такой момент, он, конечно, очень горький для команды, потому что финансирования нет. С другой стороны, если позитивно посмотреть на эту ситуацию, то сейчас есть возможность нашим молодым футболистам обкататься в первой лиге. И сейчас так и есть, я вижу, что ну, занять место ну, легионеров. Да, то есть, ну, легионеры они все родные, может быть, украинцы, да, у нас же нет там легионеров с дальнего зарубежья. Так и не прибегать с одного города в другой. Ну, ничего, футбол, футбол такая профессия, Географически развивается, да? Да. Но есть шанс сейчас действительно хороший, да, то есть этим ребятам обыграться, может быть, результата не будет, но есть шанс вот этим выпускникам школ, особенно там Здешев Николаев, основная базовая школа да, для команды мастеров. Опытные тренера, которые могут передать, там, и Смагин, и Пономаренко, и Ставка, которые могут передать свои, свои знания. И эти дети, ну, дети, я считаю, потому что будут по основном молодежь играть, могут подняться на такой уровень, что, допустим, через год, через два будет очень сильный уровень, скажем, футболистов, да, скажем. И они, может быть, кто-то уедет в другой клуб, но потом вернется. И... Но чувство есть, есть такой... должно быть. Да, обязательно. То есть у меня, вот, как бы, я вообще считаю, что у нас должно быть там, 70% воспитанников нашего футбола. Ну, как они и раньше, ведь, а? Хотелось бы, да, это. Потому что есть такие, ну, как примеры, когда команда, когда играли там... Сорокин, Пономаренко, Бугай, да, которая наша великая да. команда, которую вышел лигу выходил. Ну, приятно сейчас с этими мастерами, сейчас они по ветеранам играют, с ними общаться, и, ну, как пример. Поэтому хотелось бы, чтобы побольше было, конечно, наших. Тут же матросов, там, ну, в той команде играли Чунихин, ну, были ребят. Пришел 2015 год, очень сложный. Вот не повлияет ли вот эта всеобщая мобилизация на то, что поредеют ряды футболистов, Саша? Еще раз. Ну, вот сейчас же призывают очень много туда, на фронт. Ну, к сожалению, мужчины, ну, или к счастью, мужчины к этому должны готовиться, и ничего в этом страшного нет. Мы все ну, не прием. страшно, но вот многие команды могут потерять? Нет? Ну, есть такое, но... Ну, найдут замену, да? Ну, вот это неправильно так говорить. Я надеюсь, что все вернутся живыми, здоровыми. Да и я будут имею продолжать сейчас, вот в сейчас, вы сейчас 2015 год будете проводить. У вас же всегда планы четко определен. Какой будет 2015 футбольный для города Николаева? Я думаю, что ничего не, не изменится. Потому что, ну, <laughs> даже не знаю. Я надеюсь, что все будет хорошо. Каждый день, конечно, что-то... Есть психологическое давление, но мы надеемся, что ну, все равно надо жить, независимо от внешних факторов. Вот у меня постоянно к тебе такой вопрос, почему тебе удается вот такой треугольник соблюдать жесткий, быть президентом городской федерации, быть предпринимателем, быть президентом футбольного клуба Варваровки, твоей любимой команды. Как удается все это вести в очень напряженном футбольном графике года? Ну, не знаю. Я просто... Ты даже имидж <съех> <у> меня <съех> меняешь. Нет, ну, во-первых, у меня везде со мной работают всегда хорошие люди, э, хорошие профессионалы, сильные. Тоже в, в большом футболе Игорь Пономаренко в футзале, Александр Юрьевич Бобров. Э, тренера у меня хорошие, уже многолетние, мы дружим там с Владимиром Чеботаревым, сейчас Сергей Тихий молодой тренер команды. То есть, если правильно все распределять обязанности, то, скажем, в Варваровке уже там есть еще и молодежная команда, и детская школа. Да? Опять же, это как пример, вслед за первой Варваровкой пошли сразу же и молодежная команда. И пусть это не уровень профессиональный, но тем не менее, как бы таким примером мы показываем, что и детская школа заработала большая благодарность депутату. Варки Бернацкому, да, Александру Викторовичу и Жайванку Сергеевичу, чтобы помогли организовать филиал в Руваровке. То есть, ну, энтузиазм есть, и я думаю, что все будет хорошо. Ну, естественно, потому что очень разнообразна вот география развития, а все-таки вот на твой взгляд, как футболиста, как тренера, как человека, человек, который сам прошел футбольную школу, до сих пор еще выступаешь на футбольном поле в составе ветеранов, Какие из этих команд тебя больше привлекают? Все-таки 90 команд, ну я не знаю. Ну все-таки, по-моему, разные и все-таки симпатия. Что вызывает? Какие коллективы? Скажем, больше занимаемся любительскими командами, как вновь да. пришедшими, да. потому что они не знают во многом правил. Они не знают традиции федерации, они не знают, не читают регламент, они еще играют где-то, бывает дворовой футбол иногда, бывает. Поэтому больше, получается, приходится заниматься... Школа а, на ступенчатая у вас такая, да? Да, то есть получается больше заниматься... То есть команды, которые уже опытные, много лет играют, скажем, для них надо придумать интересный чемпионат. Это тоже интересно, потому что каждый год мы придумаем какой-то формат с двумя этапами бывает. То есть не получается провести ну, летом до да, полноценного чемпионат, но зимой постараемся придумать, скажем, чемпионат в два этапа с разделением на группы. Вот в этом году у нас практически во всех лигах будет, там, допустим, играть 10 команд, потом четверка отделяется как бы более сильную, а вторая, там шестерка будет играть кубок как я называю, кубок Стэнли, это, ну, да, на вылет да, по Олимпийской системе. То есть для того, чтобы поднять интерес к чемпионату, не, традиционный чемпионат не всегда хорошо бывает, команда потеряла все шансы. Это же не профессиональный футбол. И хочется все время заинтересовывать, держать в тонусе и футболисты не знали, за что они борются. Дело в том, что очень популярны стали мемориальные турниры, которые посвящены памяти известных футболистов, тренеров. Ну вот прошел в прошлом году Кубок Мира. Такие афиши до сих пор висят, ну... Весь мир здесь, оказывается, состав. Ну, в общем, твое отношение вот таким мемориальным и тому матчу звезд значит, Николаева и тех, кто прошел испытания войной. Хорошее отношение мы тоже. И это вообще очень хорошее начинание, правильное и привлечение показать, допустим, да, и наших мастеров каких-то футбола, и наших ребят, которых воинов, героев. Мы тоже проводим такие матчи, как федерация. Мы больше сейчас мини футболе у нас просто команда «Купол» играет сейчас. Это наши воины десантники 79-й аэромобильной бригады. Мы организовали, когда у них не было возможности, сейчас они приехали на ротацию, многие футболисты, они заявились в чемпионат, там второй круг. А летом проводили мы и турниры, и для Летчиков с Бельбека проводили, то есть такие мероприятия. Они очень самое интересное, как они к этому относятся. Спасибо, для нас это э, как бы моральная разгрузка такая, чтобы, как бы сказать, футбол. Поэтому я очень положительно отношусь. И, и более того, мы стараемся по любой просьбе организовываем, спешим и и, и находим спонсоров и для того, чтобы помогли ребятам и занимаемся всей всей этой деятельностью. Дело в том, что внутри города проходит очень много соревнований, но у вас еще есть междугородние связи, да, Саша? Есть. Мы постоянно скажем, в футзале у нас такой самый ближний регион – это Херсон. Мы постоянно проводим, скажем, товарищеские матчи, они очень вызывают интерес. Ну, сейчас, видите, как получается сложная ситуация. Мы провели Кубок чемпионов городов Южного региона. Сейчас немножко умер, но зато в этом году участвовали торпеды и в чемпионате среди аматоров, а в этом году Степовой планирует участвовать в чемпионате Украины среди аматоров. Поэтому на эти матчи тоже много людей собираются и ну, развиваемся. Александр Станиславович, судья дает свисток финальный. Мы пробежали вот так по футбольным делам, о них нужно говорить очень много, поэтому жизнь футбольная продолжается в течение всего года, очень много турниров. С 1 января до 31 декабря дети Люди среднего возраста, ветераны. Ну, в общем, все, кто любит футбол, который объединяет мяч. Замечательная игра. И я благодарен тебе, что ты делаешь великое дело вместе со своими ребятами в федерацию. Так что вы делаете очень хорошее дело. Удачи вам, здоровья, Спасибо. успехов. Спасибо большое. Все хорошо.